Здравствуйте, дорогие друзья! Последние дни у нас выдались особенно трудными. Пока готовился вылет десанта, мы получили срочный СОС-сообщение. Спасать нужно было немедленно, раздумывать было некогда. Мы с вами уже знаем, что там они не жильцы, так как нет отдельных вольеров для мелкошей, а в общем вольере с крупными собратьями им просто не выжить. Коротколапая девочка была сдана хозяину. Брали ее как породистую, а в результате она оказалась смесью не пойми чего, не пойми с кем. И такая, конечно же, им оказалась не нужна. Она уже отсидела 10 дней, и теперь ее должны посадить в общий вольер с большими собаками. А там ее просто растопчут в первый же день. Вот девочка с ППЖ. Юля привезла нам такую девочку. Анатомически она похожа по росту. Поставь ее. Ага. По экстерьеру типа корги. Длинная такая. Вот, массивная. Голова массивная. Лапы такие костистые, хорошие. Вес у нее 9 килограмм. Рост у нее 33 сантиметра в холке. Вот такая вот оригинальная собака, очень добрая. Зубки покажите. Вообще такая классная она, я прям не могу. Молоденькая. Где-то, да, где-то около года. А может меньше чуть. Нос до конца не окрашен, да, при таком окрасе бывает. Хорошенькая, добрая. Голова большая, уши стоячие. Еще одна отказница. Такса, либо что-то вроде таксы. Судя по зубам, она уже возрастная. И, скорее всего, также стала больше не нужна хозяевам. Потому что понятно, что может разболеться, а это надо лечить, деньги тратить. Вот они и решили, что в приюте ППЖ ей будет лучше. Мы не можем пройти мимо чужой беды, мы не имеем права этого делать. Надрываясь из последних сил, пытаемся помочь каждой собаке, которая оказалась в безвыходной ситуации. Когда выбор только один, мы, конечно же, выбираем собаку. Иначе ее просто не станет. Попробуй, может, крошку быть. Тоже не хочешь. Смотри, куриная грудка. Вот. Грудка куриная. Облизываешь. Курва грудочку, пожалуйста, скажи, да? Какую-то говядину мне подсунула, скажи, да? Вот, начала кушать рисовую кашу с куриной грудкой, да? Что-то на спине у нее еще. Подожди, пожалуйста, зайка. Что тут на спине у тебя? Грязюка. Ну-ка. Напрягает животик. Не скулит, но живот сильно напрягает. У нее даже не живот, а вот она сама по себе толстая. Сейчас вроде не такая уж, но все равно. Нет ничего страшнее в жизни, чем равнодушие. Видев вот этих маленьких бывших домашних хвостиков от лови, за которыми не пришли типа их хозяева, мы, конечно же, не смогли пройти мимо и оставить их там. И мы очень надеемся, что вы, дорогие наши подписчики, поможете нам спасти этих бедолаг, которые когда-то были домашние, но, видимо, нелюбимые, если оказались на обочине жизни. А еще вот этот маленький мальчонка. Тоже непонятно смесь кого с кем, собственно, этого уже и не важно. Он был найден на улице, и никто его не искал и не пришел за ним. Скорее всего, его просто выставили за дверь, за ненадобностью. После этого он попал в ППЖ. Тоже отсидел уже 10 дней на улице под палящим солнцем. Все надеялись, что за ним все-таки придет хозяин, но, увы, никто так за ним и не пришел. Да, Шалавашкин тоже Шалавашкин. И это вот, да, смешной. Морда повеселела, да? Мама сходила в магазин, хлеба принесла. Он хлеб увидел и повеселел. Ты хлеб хочешь? Нельзя тебе хлебушек, нельзя, мой шлятенький. Ну такой маленький, глюсечный.
Ой-ой-ой-ой-ой. Такой колесик. Юбки пока зимой сладкие. Ну, возрастной тоже. Ну, года 4 точно, наверное. Это еще Пася ходит, еще весь в зубном камне. Сладкий такой, сладкий. Глазки показываю, ё-моё. Гнояша, да. Ну, сопель нету, говорят, сопли у него еще были. Хороший. Коготь срежем на задней лапушке, пальчик болеть не будет, хорошо? Еще на носик еще дерматит или царапка какая-то розовая. Щелотки. Мальчишка, найденный на улице, а назвали мы его Афоня, вообще счастливчик. Он сразу же попал у нас с корабля на бал. Не успели мы его забрать из ППЖ, как подвернулось местечко на вылет. И вчера он уже вылетел и прилетел в Москву. Ну все, мы погрузились, да? И поедем. Сейчас мы с тобой поедем. Афонечка, все, ты уже прилетел, все хорошо. Да, чуть-чуть осталось, скоро доедем. Чуть-чуть уже осталось. Сейчас Афоня на передержке. Потихоньку осваивается и привыкает к новой жизни. Он очень ласковый, любит сидеть на ручках. Очень худенький. Видимо, все-таки жизнь была не сладкой. Друзья, мы стараемся спасти как можно больше бедолаг из Якутска и спасаем тех, у кого нет шансов остаться живыми. Вы же видите этот поток якутят. Без вашей помощи мы не потянем их спасение, лечение многих и пристройство. Помогайте нам, кто и как и чем может. Только общими усилиями и вместе мы можем им дарить жизнь.